Мы сейчас будем смазывать петли, которые скрипучие. Скрипопетли. Если петли скрипать начинают или скрипеть, их надо смазывать или смазать. Берешь, наливаешь обильно маслица. О, аж покапало. И сюда тоже можно. Все. Сейчас немножко впитает в железо. И будем насаживать дверь. Насадим дверь и посмотрим, как это все будет выглядеть. Будет дальше скрипеть или нет. Только надо правильно попасть. Самое главное, надо точно и правильно попасть. Когда дверь насаживаешь. Все, готово. А теперь смотрим. Закрывается, открывается. Никакого скрипа совершенно нету. Все. Был скрип, скрип, и нету скрипа. Пломбир с вами. Подписывайтесь на мой канал. Я с вами. Целую вас, обнимаю. Пишите в комментариях.